Приветик, познакомимся. Стоп, что ты сказал? Что тут происходит? Да вы прекрасны вместе. Вы подходите друг к другу. Не трожь Малинуа. Я сказал, отойди немедленно. В собачьем мире творится то, чего не знают люди. Будь аккуратнее с собаками, мало ли что у них на уме. Фильм «Собачья любовь», автор Герда Док.